Друзья, мы продолжаем нашу экспедицию по одной из самых суровых дорог России. Позади 3 дня пути и сотни километров, через очень живописные места Якутии, до границы Магаданской области. В жестокий мороз, местами ниже 60 градусов. И теперь нам предстоит далекий и очень красочный путь дальше по Колыме, который будет полон эмоций и встреч с уникальными людьми, в которых живет настоящий дух этого края. Дорога, которая не прощает ошибок. От Уснеры до Ивенска, через заброшенные города и живые поселки, сквозь историю и настоящее. Наш маршрут проходит по одному из самых труднодоступных регионов страны. Кадыкчан, Сусуман, Ягодное, Сеймчан, Омсукчан и Эвенск. Маленький северный поселок на краю земли. Мы отправились в экспедицию, чтобы проехать через Колыму и попытаться понять, сможет ли этот край стать точкой притяжения для путешественников. Ну что, вперед к приключениям! Нас ждет настоящая Колыма. Суровая, живая и невероятно красивая. Давай. Чуть-чуть вытянули. Ну мы все, это спуск пошел, да? Перевал? Перевалили. Что-то творится с машиной неладное, но чуть-чуть отдохнет, сейчас придет. Поедем дальше. Я думаю, что где-то влагу подхватили в дистопливе. И вот она периодически, наверное, прихватывает. Сейчас отдохнет, чуть-чуть перегрузится и поедем. Ну что, перезапустили машину. Машина, как ни в чем не бывало, поехала. Холодно. Сегодня до Сусумана мало осталось. Доедем уже, там уже топливный фильтр снять, посмотреть. Что ж, друзья, мы завернули в поселок Кадыкчан, заброшенный поселок Кадыкчан. При Союзе был очень огромным рабочим поселком, и одновременно там после развала все жители как будто свет выключили, все ушли. Зрелище такое неоднозначное от таких заброшенных городов. Мне лично они не особо нравятся, но есть люди, которые в этом видят некую даже красоту. Плохо, что стемнело, хочется зайти там в какие-то дома, попробуем фонариками или как-то пробраться, что-то показать. Кадыкчане. Это вот здание администрации. Вот мы приехали в центр Кадыкчана. Заехали. Мы сейчас вот мимо школы проехали. Вот администрация, чтобы вы понимали, да, насколько большой поселок. Вот баня, больница, поликлиника, школы, площадь тут. Центральная площадь Ленина. Это получается вот. Приехали к администрации, да, чтобы договориться на ночлег? Да, вот мы приехали к администрации, чтобы уладить вопросы сотрудничества и проработки турмаршрутов. Они уехали вообще куда-то? Не знаю, ну там свет какой-то есть. Это же не фонари. Здание. Обалдеть, я первый раз еще в таком месте, на самом деле, когда такой многоэтажные, многоквартирные дома.
улица Ленина. Ну что, пойдемте посмотрим, как выглядят дома, в которых много лет уже не живут люди. Третьи штаны одеть. Как их так заправить, чтобы в ногу снег не попал. Дома здесь тоже на сваях, как и во всей Якутии. Что там про гвозди было? Когда-то жили люди. Потом в один какой-то прекрасный момент все оставили, поселок вышли, и все поуезжали. Представляете? Очень холодно и очень необычно. Планировки похожи на те, в которых я не раз был, у своих друзей. Ты прям представляешь, как этот дом жил когда-то раньше. А сейчас тут гробовая тишина. Видимо, пожар. Уже после, как люди выселились. Вот. Есть кухня. Все, что можно забрать, все забрали уже сталкеры. Тут унитаз сломанный остался. Кухня. А, ну, живые же фотки такие, да? Да. И вот смотри, надпись. На память тете Нелли, дяде Гене и племяннику Андрею от Светланы. 8 августа 79 года. Или нет, или 89 год. 79, да. 79 года. И, видимо, родственники тоже карточку отправляли. 23-72 год. Город Невиномыск. Ребята, вот смотрите, дорогие Нелли, Гена, Андрей, Аленка, вот такие. Давайте попробуем найти таких людей. Внизу адрес подпишем дома в Кадыкчане. Тетя Нелли. Ну, во-первых, обязательно поставьте лайк этому видео и подпишитесь на канал, если вы этого еще не сделали. А еще в описании под этим видео есть ссылка на канал про путешествие Богдана Волочева. Переходите, подписывайтесь и смотрите именно наше телевидение. Такие чувства смешанные какие-то. Я первый раз в таком месте. Именно город, который заброшен. Вот эти фотографии. Едешь и видишь там деревни какие-то, где с ветхими домами. Это другое, да, вот. А когда ты приезжаешь вот в Кадыкчан, там еще вот такие поселки, где такие заброшенные дома, тут жизнь кипела, понимаете, тут больше 20 тысяч человек жили и в одночасье, и все они уехали, вот она, именно вот что оно и есть заброшенное. Тут были градообразующие предприятия. Союз, когда развалился, предприятия без обеспечения остались. В какой-то момент вот сказали, что света не будет, там, допустим, или воды не будет. Вот. Обеспечить такие огромные поселок в такой местности, где экстремально морозы. Это же такие организации, предприятия же должны быть, которые обеспечивают там, водоснабжение, электроснабжение. В вот этих поселках в основном жили те специалисты, которые сюда приезжали на заработки, их привлекали хорошим зарплатам всяким. И это не их родина. У них было куда уехать. И поэтому сравнивать, если Якутию, Республику Саха и Магаданскую область, у нас в Якутии крайне мало таких
заброшек. У нас наоборот тут ветхого много. Потому что и Якутия это местный народ, это их дом, это их родина. Хотели заселиться в гостинице, припарковались, нас сразу вычислили. У нас завтра 10:40 выступление в школе. А как раз школьники сразу остановились, сказали, вы блогеры, да, а вы у нас завтра должны выступать, не опаздывайте. Я не знаю, зачем я набрал столько вещей. Но приходится все это постоянно таскать туда-сюда. Здрасте. Каждое заселение мне приходится из машины все вытаскивать. Машины мы отгоняем в гараж. Парни, наверное, с меня ржут. У них вон Мирлана. Все, что он взял, Мирлан, покажи. А я таскаю. Все, с Мирланом заселились. Номер 204. Ну как тут, Мирлан? Рассказывай. Нас встречает хороший уютный чистый О, номер. еда у нас. Спасибо. Всем спасибо, кто это организовал. Мы очень проголодались с дороги. Сейчас с большим удовольствием поедим. Сейчас 54 градуса, они сказали, Мирлан, да? Ну да, очень холодно. Реально холоднее, чем в Якутии, представляете? Это... Я думал, что мы сейчас из Якутии выезжаем, едем в Магаданскую область, и тут будем греться уже там, да? Мы же так обсуждали. 30 будет, там машина, все уже чик-пук. А тут еще холоднее. В Якутске сейчас 15 градусов, кстати, мне пишут. Вот одноместные номера у нас, Андрюх разместился. Уютно одному, но холоднее. Сильно. Я перетерплю. Сусуман. Полноценный официальный город Колымы. Второй по величине в Магаданской области, возникший в годы активного освоения региона. В советское время тут жило порядка 15 тысяч человек. Золото давало работу, дорога движение, а город – уверенность в завтрашнем дне. Сегодня в Сусумане проживает около 4 тысяч человек. Город стал меньше, тише, но он не исчез. Через Сусуман по-прежнему проходит Колымская трасса, главная артерия региона. Здесь есть жизнь, работа и люди, которые сознательно остаются на севере. Для путешественника Сусуман – важная точка маршрута. Тут удобно остановиться, переночевать, пополнить запасы и пообщаться с местными. Именно разговоры с жителями лучше всего объясняют, как Колыма живет сегодня. Это ингушские, это называется чапельджин, да? Вот, очень вкусные, их так пекут, знаете, вот это в горячую воду потом окунают, и потом, вот, очень мы любим здесь. У нас много национальностей в районе проживает, и ингуши, и осетины, вот мы выбираем, чем вкуснее, не буду говорить, ну скажу, 66. Ну а почему вы не До меня сегодня еще не загоняет никто на лыжи, и в горы за мной не убегают. И на шпагат никто не И на шпагат никто не садится, это да. хранители севера? Да. Вот как раз поэтому наш проект и направлен на то, Да, чтобы дети обязательно. чувствовали себя здесь. Вот мы детей водим, и сами им говорим, и деточек с ними общаемся. И мы ветераны только бегаем, и мы молодежь вот подтягиваем. Вот у нас мы пьем из-под крана. Я последний раз из-под крана воду пил в Белокурихе на Алтае. Ох, ничего. Вот и сейчас Она суманим на Колыме. Ягодно можно пить везде. Да. Я приехала в 80-м году по направлению в институте. И у меня это родина. Мне говорят, как ты уедешь, а как лыжи твои, как твои горы, как твоя природа, ты там живешь. Я правда, я не знаю как. Потому что там не найду я этого. Краеведением занимаюсь, детям рассказываю. Вообще у меня работа, я вообще-то руководитель пенсионного фонда, социального фонда. Но я, понимаете, имею доступ к архивам, где могу оттуда взять и людям много что рассказать. Михаил Петрович везде, он по старым поселкам ездит, все, что только он не находил и не привозит. А вот этот музей вы своими силами организовывали? Ну да, 3 музея. На общественных началах, получается. Конечно. За счет средств торгового дома «Таежник». И торговый дом «Таежник» вам помогает в этом. Это моя любимая теща, моя жена и я. Вот она, Я тут как продавец, коммерческий директор.
Вот, ребята, в Сусумань, приезжайте в торговый дом «Таежник» и можете посмотреть экспонаты с лагеря ГУЛАГов и Всегда будем ознакомиться рады. с фотогалереей этого человека, который сам инициативу проявил и на общественных началах организовал музей в торговом доме своей любимой мамы, жены. Тещи. Вот самородки. Вот здесь вот рудное золото, вот желтое видно. А вот получается, где я жил. Два поселка Тоскан и Мылга. И когда у меня кто-то спрашивает, ты откуда, я говорю, я с Тоскана. Все думают, что я из Тосканы, из итальянской. Так нет, Тоскан вот здесь. Мылга. А это две реки, Мылга и Тоскана. Здесь вот слияние двух рек. Подписал заключенный вот это. Подписание договора Со между Сталином. Китаем Между и Китаем Советским и Советским Союзом. Союзом. Лежала в гараже, и она пропала. Потом она у меня появилась опять. А куда ее? Михаил Петрович, пусть у тебя побудет. Это то, что в земле Сусуманского района, да же, Миш? Да. Да. Музей быстро не пополняется, потому что Как оттайка идет. Мамонтенка Дима здесь, в Усманском? Да, Да, вот он, да. Вот он. Вот статья Это про на него. холодном. По этим находкам мы знаем, что мы здесь жили в других. Была пища, была трава. Да, и трава. Для них это в первую очередь. Бульдозерис принес. Нижняя челюсть Пещерного медведя. медведя. Вот, кстати, вот с этим. Вот она как раз и есть, вот эта вот челюсть. Это он такой огромный был. Огромнейший. Иди сюда в свою родную стихию. Ты же в Советском Союзе родился? Я тоже. А это, кстати, известные часы Да-да-да. морские, которые на всех полярных станциях до Да-да, сих пор есть, да? такие часы. Все политбюро в составе, слышите? До сих пор. При Брежневе. А вы в юности тоже занимались фотографиями, Я, видео? Да, фотограф. Я работал в бахчисарайской фотографии в Крыму. Снимал везде все. Мы с мамой раньше правитель, закрепитель. Да, Вот это все в ванной в темноте. Сушили Не так там много, но делали, коллекционирую. Мне очень нравятся они. на память. Сусуман, супер. Спасибо большое. Так я везде. Красиво. Ночью-то мы этого всего не видели, проезжали тут мимо, темнота. Смотрите, какая гора здесь стоит прям возле заправки. Дверь лучше, да? Конечно же. Сейчас, подожди. А что, заправляетесь, нет? Да ягодного хватит тебе? У меня хватит. У меня нет ягодного не работает заправка. Не работает, тем более. До ягодного нам хватит. Так, Мирлан, ты сегодня поменял фильтр. Что ты сделал с машиной, чтобы нам ехать было комфортнее? И как она себя ведет пока что? Ну, пока ведет все отлично, у нас даже ошибки ушли. Машина, видимо, перезагрузилась. Я поменял топливный фильтр, и воздушный фильтр посмотрел, все чисто. Ну, на первый взгляд все хорошо. Единственное, было подозрение, что это из-за само топливо. И либо какое-то благо в стакане может быть. Я все почистил, новый фильтр поставил. Ну, пока что сейчас хоть на Формулу-1 наступай. У меня тут кнопочка волшебная есть. Его включаем, и мы на ходу перекачиваем топливо. У меня в основном баке где-то четверть не хватает, я сейчас его перекачу, чтобы она полная была. В резервном баке емкостью 180 литров любой экспедиционный автомобиль должен иметь дополнительный бак. Я камеру только включил, пока там Мирлан сейчас такой жесткий занос вошел и вышел. Красавчик меня напугал чуть-чуть. На Колыме дорога – это отдельный персонаж. Ты не просто едешь, ты проживаешь каждый километр. Для автотуризма это уникальное место. Здесь нет суеты, только ты, дорога и пространство. Но Колыма требует подготовки, уважения и понимания, куда ты едешь. И в какой-то момент дорога начинает менять ритм. Появляются повороты, строение, свет в окнах. После долгого пути Ягодная встречает спокойно, без лишних слов. Этот поселок вырос вдоль Колымской трассы и всегда был с ней неразрывно связан. В советские годы здесь жили тысячи людей. Ягодная была одной из ключевых точек на колымском маршруте. Сегодня поселок стал меньше, но по-прежнему остается местом остановки и передышки. Для путешественника Ягодная – это не достопримечательность, а ощущение возвращения к жизни после дороги. Здесь можно остановиться, перевести дыхание и снова почувствовать, что Колыма – это не только путь, но и люди, которые здесь живут. Отсюда идем, да? Вот и школа поселка Ягодная. Здесь у нас тоже мероприятие, встреча с детьми, с учителями. Хочу рассказать вам еще об одной важной части нашей экспедиции. В каждом поселке, где мы проезжаем, мы стараемся заходить в школу, если это не выходные. Мы уже побывали в школе в Сусумане.
Сейчас в Ягодном. И еще посетим в Омсукчане и Эвенске. Но для нас это не просто встречи. Наша главная задача – помочь детям увидеть больше, чем школьную программу. Показать, насколько удивителен и уникален их родной север. Чтобы они по-настоящему почувствовали ценность этого края и сохранили любовь к своей родной земле, несмотря на все трудности жизни здесь. Рассказать, что мечтать – это не наивно, что именно мечта рождает цель, а цель всегда приводит к действию. Особенно важно это для старшеклассников, тех, кому совсем скоро предстоит выбирать свой жизненный путь. И у нас спрашивают, как попасть к вам в команду, как можно с вами начать путешествовать, вообще как стать частью большого комьюнити. И мы решили, что надо с чего-то начинать. Вот надо начинать как раз с проекта «Хранители Севера». Суть проекта заключается в следующем. Мы с вами будем заниматься простыми вещами. Ну, к примеру, в апреле месяце мы приедем сюда всей своей большой командой на огромных красных вездеходах, которые вы сейчас посмотрите, по пути в Магадан, и займемся уборкой нашего Ягодного. Следующий этап, который мы планируем сделать, это как раз обмен участниками движения «Хранители Севера» между регионами. То есть, к примеру, вы слетаете в Якутию посмотреть, как живут в Якутске, а якутские прилетят сюда к нам в Магадан посмотреть, как живут у нас здесь в Магадане. Есть какая-то своя такая прелесть приезжать в отдаленные, труднодоступные поселки, потому что здесь дети абсолютно не избалованы, искренние, честные, настоящие, эмоциональные, и они любознательные, им все это интересно. Поэтому вот это, когда получаешь такую вот обратную связь искреннюю, заряжаешься 100%. Мы сняли шарик с елки желаний, и один из шариков был как раз из Ягодного. Пойдем подарим этот подарок. Погнали. Как назовешь его? Желание маленькой девочки исполнилось. Время 7 вечера. Мы все дела сделали. Сегодня очень много встреч было в Сусумане, в Ягодном. Заправились, поели и поехали до Сеймчана. Сегодня там остановимся. Самое главное, Ягодное для меня открыл с новой стороны. Теперь в Ягодном, оказывается, есть современный кинотеатр, который в прошлом году сделали ремонт. Спортзал, бассейн, кафе очень хорошее. В Ягодное надо заехать и посмотреть. В ночь немножко поехали, но нам не... Сейчас вот 7:30, где-то к 12 доедем до Сеймчана. Может, к часу доедем. Ну, как на руках. Сюда уйдем. Вот она, молодец. Спасибо. Не благодари. Вот так благодарят тебя опытные дальнобойщики, когда ты им заранее уступаешь дорогу, чтобы они как бы не втыкались, и ему больше места, больше пространства оставляешь, они радуются, потому что большая машина, там занос большой. Ты, а? Тормозились. Тормозились. Авария, да? Машина маленькая вылетела. Да, Здрасте, ты да, Фуре да. скажи, что подъехал, я с той стороны дерну тебя. Тут мы решили проверить нашего арктического танка. Он без труда выдернул достаточно крепко сидевшего УАЗика. Пока только плюсы танка. На ровном месте, ребят, чуть-чуть на обочину зацепили и утянуло. Помогли. Вообще в машине надо иметь два комплекта, два троса. Один динамический, один, чтобы буксировать.
Динамический трос для таких случаев очень хорошо работает. Справа от нас поселок. Ты посмотри право, где он. Нет его. Это один из этих опять поселков. Один из заброшенных поселков, да? Это? Справа лес, просто лес. Тут останавливаемся, и отсюда мы должны уехать вот туда налево. Если мы поедем на юг, то мы через 350 километров приехали бы в Магадан. Это рядом? Вот это водохранилище, а вот плотина. Ну вот сейчас по плотине мы проедем. Тихо. Кушай. Что ж, друзья, мы отсюда поворачиваем в сторону Камчатки, уходим сейчас прямо строго на север. У меня начинается опять новая страничка истории, я на этой стороне не был. Расширяю свою географию автомобильных путешествий. Вот у нас направление сегодня 7 час 100 километров. Так что едем, ждем, что интересного нас ожидает на нашем пути. Да, вокруг 100% такая же красота, как днем. Но мы видим только участок своей дороги, петляющей. Меня наоборот выматывают ровные дороги, асфальтовые такие вот. Держись, Игорь. Все, нормально. Ой-ой-ой. Ладно. Здесь уже страшненько. Дорога красивая, но обрывистая. Я думал, сейчас кончается перевал, а он, оказывается, да, еще всю дорогу. Сегодня, завтра, послезавтра у нас вся дорога такая будет извилистая, с маленькими перевалами, немножко прижимы, немножко серпантинчики. В дороге очень важно, чтобы водитель не отвлекался. Я в очередной раз прочувствовал это на себе. Обсуждая с Игорем маршрут, я на несколько секунд потерял концентрацию и вовремя не заметил небольшой поворот, которого на карте не было. В итоге мы попали в ситуацию, которая вполне могла закончиться гораздо серьезнее. Парням позвонить не сможем, да? Я пока тебе рассказывал, не успел сориентироваться. Видишь, до нас еще кто-то уже так. Так же, да, вон следы. Что нам делать-то? Ждать парней, получается? Что-нибудь. Выйти никак тут не получится. Можно двигаться, потому что вот заднее колесо висит. Но даже если вы оказались в сложной обстановке, главное ни в коем случае не паниковать. Остановитесь, спокойно осмотритесь вокруг, и решение обязательно найдется. Безвыходных ситуаций не бывает. Знак на... Ну что так страшно, как кажется, на первый взгляд. Эта информация немножко успокаивает. Лопата есть. Мы знаем, как ситуация, какой действует. В таких экспедициях особенно важно иметь правильные инструменты. И что не менее важно, уметь ими пользоваться. Напомним, что мороз около 50. Наш бампер из композитных материалов Шикари в этот момент показал свою прочность и надежность. Композитных материалов сделанный бампер. Я думаю, сейчас ребята уже догадаются и вернутся. Нам к этому времени добраться до этих, чтобы доступить. Откопаться надо, да, к этому времени, чтобы они могли нас дернуть?
А если не догадается? Ехать до Сеймчана час. Через час после приезда они будут уже, ну, как бы догадываться, что сзади нет, они вернутся. Стоит отметить, как отработал защитное покрытие Z-Pro при температуре минус 50. Ни разу не пожалел, что покрыл машину полиброней. Это не только защита от всяких сколов и царапин во многочисленных экспедициях, но и в буквальном смысле бронирует все детали кузова. Хорошо, что вот эта колея, она уже набитая. В принципе, сейчас, если вот это место откопать, Вперед можно попробовать. чуть-чуть машину расшевелить, можем и сами довести. С этой лопатой 3 грибка, а с шлиговой лопатой 1. Незапланированная физкультура. Все, со стороны вообще страшно. Ну так. Нормально. На котором два знака висят. Это типа столб, да, металлический, видишь? По нему же нежелательно пытаться проехать. Сейчас Подкопаешь, ну, успеет. Пробуем, да? Ребята, вот первая причина, почему мы попали в такую историю. Высоту бруствера, оцените. Мы пробили бруствер, машина у нас целая. Казалось бы, ситуация вообще патовая, но нет. Машина целая, машина работает. Мы пробили, ничего себе не оторвали. За полчаса откопались с того места. И тут на выезде, когда уже машина начала выходить, мы дополнительным баком сели. И у нас одно колесо провисло. И вот стоим. Сейчас надо откопать 30 на 30 места. И все, мы можем дальше ехать. Чуть-чуть испугавшись, но зато счастливые и радостные, и полные эмоций. Спокойнее поедем дальше. На минуточку. Во дворе минус 51. А мы веселые и радостные, Ну-ка покажи счастливые, стешик, да? Что там у красавчик. меня? Ну, усы Нормально? у тебя зимние. Полный нос, да, еще? Да. У меня тут тоже холодно очень. Руки пытаешься снимать, одеваешь варежки, снимаешь. В общем, в таком мороз, конечно, это все. Для меня вот это первый опыт вот этого всего. А еще у нас где-то друзья есть, кстати. Где-то у нас есть друзья, да. Нет у нас больше друзей, Мирлан. Вот здесь твердый наст. И вот этот задний бак полностью на этом насте сидит. И не дает нам тронуться. Слышь, как я убираю снег, машина посажена. Малость
Поработали физически и выехали. Ну, где-то час, наверное, все это за мероприятие. Главное, машина все нормально. Ну что, все целое. Красавчик. Все, поехали. Свободен. Первый раз вот так откапываюсь. Я никогда не попадал в такие ситуации. Первый раз, да? Нет, мы как бы откапывались, когда у нас на Челюскин шли, очень хорошо откапывались, ну там дорог вообще не было, мы просто ехали по целине, по следам, на Челюскин вообще нет на практике, и вот там едут КамАЗы, Сайгаки, и вот когда в их колею попадаешь, проседает и там, вот, там жестко, там Висит прям, да? машина висит 4 колесами, там копать надо, очень хорошо. Добрались до Симчана, не без приключений, конечно. Но самое главное, добрались. Сейчас ребята нас ждут на въезде, едем, машину ставим в гараж, идем отдыхать. Завтра новый день, новые приключения. Спокойной ночи. Время уже 12:30 по местному времени. А вставать нам, наверное, в 8, как обычно. Как будто бы тоже заброшенный поселок. Ну, это, наверное, здесь дома, да? Не жилые. Какая-то часть заброшенных домов есть? Поселок жилой. Освещение есть уличное. Об этом говорит освещение улицы, дороги очищенные. Первый этаж, там коммерческие помещения, как будто бы, да, такой дом. Ух ты, смотри. Новое здание. Вот это уже контраст. Новое здание, да? Главная площадь, елка. А, мы сразу в гараж, да? Ну и что? Вот такой все, откопались. А как вы, ну вы просто занесло или что? Ну, там же спуск был. Да. Дорога же скользкая. Я И там ты прямо ушел? Вот этот закуток, он на карте же прямой стоит. И вот я пользовался, сориентировался, я такой чуть-чуть, я смотрю, уже ничего не поможет. Я просто, мне надо было выбрать куда. Я смотрю, там чуть-чуть, где машина, другая машина, короче. И я туда, бэм. Повис одним колесом. Откопали там 4 куба снега. Вчера, да? Ну что, так ничего, машину не разбили? Не, нормально. Шикаре, да, работает? Шикаре работает, там почти. Огонь. Даже на морозе. Ты заезжаешь, или я заезжаю? Ну его сюда вытягивали, да, гуську удлиняли. У него же своя гуська где-то же вот здесь. И вот этот срез убрали, вот этот передний свес. Один каток. И теперь ему вообще по барабану, по большому. Так, а что получается? У него же вот здесь заканчивается, да? Я на самом деле вот считаю, что если ты живешь на севере, то вот такая хара, ну, это идеальная вообще. Все по-простому. разу в Ахаре не сидел. Да, он вообще как велосипед. Сзади помещается 2 лося. А что, он японец, да? Да, это японская хара. Слушай, сзади помещаются нормально люди. А зачем смотри, вам какой- это датчики колес? У него же колеса есть. Все. Конечно, ты что, у него если этот самый, если колеса Эти бахнут, колеса же бок, вот этот направляйка же пожирает, да? Средние даже. это шикарная техника. Одна из самых лучших по проходимости, легкая, обладает классом ратрака, те, которые в горах ездят. То есть ему вообще пофиг на все. При этом маневренный. Вот сейчас говорит, по расходу простой, супер простой управление, теплый. Везет на себе много. То есть их сейчас не купить просто вообще. Но так вот идеальная техника. А как он летом? Не пробовали. Вообще никогда? Ну, типа, наверное, сожрет гуски, да? Да. Блин, вообще это Ахара мечта. Мечта моего детства. Вырасту, куплю себе Ахару, думаю. Купил 2 бурлака. А те, которые есть, наличие, не продаются.
Что, пойдемте, нам завтра рано вставать. Ну что, где мы поселимся на этот раз? В каких условиях? Смотри, тепло. Шикарно. Уже чувствую. Ну что, мы переночевали, поспали, ну, часов 6-7, наверное, так, в принципе, более-менее выспались. Можно двигать дальше. Сейчас парни пошли к главе. Там пообщаются, порешают дела. Ну, вот такие вот у нас апартаменты на эту ночь. Горячая вода есть. Душ есть. Туалет есть. Кухня есть. Все есть. Поселок Симчан. Это север в его самом тихом и отстраненном виде. Он находится на правом берегу реки Симчан, недалеко от ее впадения в Колыму, вдали от основной трассы. Именно эта удаленность создает особую атмосферу места, где время будто течет медленнее. Когда-то Симчан был важной точкой северной авиации. В годы войны через местный аэродром перегоняли американские самолеты. И даже сегодня старый аэропорт напоминает о времени, когда именно авиация связывала север с большой землей. В советские годы здесь жило почти 10 тысяч человек. Работали геологи, речной порт, совхозы и предприятия. А сегодня население сократилось примерно до 2000 жителей. Но несмотря на суровый климат и удаленность, Симчан по-прежнему остается местом с особой северной атмосферой. Каждый поселок, в который мы приезжаем, или населенный пункт, имеет какую-то свою атмосферу, которую иногда даже сложно передать словами. Сегодня активированный день, школу отменили, дети все сидят дома, потому что мороз крепкий, ну, 50 плюс-минус. Сейчас завтракаем, едем дальше. Ну, завтракаем в поселке Симчан. Одна единственная кафешка. Заказали еду. Всем приятного аппетита. Когда пойдем? Пойдем с тобой машину заберем. Ага. Ребята пускай тут вещи собирают. Сразу уезжаем. Мы сейчас едем дружненько всей компанией в аэропорт. Это аэропорт со времен Второй мировой, где останавливались, приземлялись американские самолеты по программе Ленд-Лиз. Это единственный аэропорт, который сохранился в том виде, как его строили. От администрации услышали, что его выкупил частное лицо и хочет сделать его местом притяжения, то есть восстановить, как и он есть, там на его базе сделать музей и какие-то активности, это будет достопримечательности, и у вас будет повод повернуть на Симчан за 100 километров от Колымской трассы, и вы не пожалеете. Кстати, мне еще человек сказал, который нам гараж, собственно, свой гараж пустил, что здесь рыбалка очень шикарная, и далеко не надо ездить, здесь речки, хариус, ленок, даже, оказывается, осетр залетает в эти речки, представляете? Я чувствую солнышко, я вижу солнышко. Это вот то самое здание, да, которое здесь разместится. Грузовские самолеты садились. Вот так стоять? Да, можно. Вообще ничего не делалось, да, с этим зданием, все как есть, да? Конечно, никто ничего не делал. В советское время нет, его поддерживали, и венцы меняли, все это самое, но все здесь натурально, как 44-го года. Да, друзья, и такое можно увидеть только на нашем канале про еду и на канале Богдана Булычева про путешествия. Жмите на паузу, подпишитесь и обязательно колокольчик, чтобы не пропустить хороший видос. Аляска, потом как бы Марково. Из Маркова сразу сюда? Да. И следующий Аймикон. Да. А из Аймикона? С Аймикона в Якут. Там Зырянка был 2-го класса еще. Из Якутска потом? А из Якутска уже дали туда на материк, на Красноярск. Да.
Правильно я понимаю, что на трассе Алсиб это единственное сохранившееся здание в Магаданской области или вообще на всей трассе? Это на всей трассе сейчас единственное здание, которое сохранилось такого типа. Они все были однотипные, строились по одним чертежам на всех этих аэропортах первого класса, где базировались перегоночные воздушные суда. И сохранилось только вот это одно. Ну, покажите. Это вот карты еще у нас сохранились, которые мы летали. Это маршрут Ледовой разведки. Вот этот был, да? Да. Показывает, загорается здесь обозначение через просто мелким буквами. А здесь уже вот схема захода, это Анадырь, Амалон, Певек, это вот куда 24 у нас летали. Ну сейчас 5 стендов нет, просто 2 стенда у меня внутри. Амсукчан, Сусумана. Все это ручная работа, это все наши умельцы в отряде делали, все это мы самостоятельно. В этом аэропорту и ходил и клуб юных авиаторов. Потом впоследствии, когда я закончил училище, институт и какое-то время руководил этим клубом, потом передал его. Короче, выросла в этом аэропорту и на данный момент вот пока продолжаю работать. А вы сейчас, получается, руководитель? Да, я директор филиала аэропорт Семчан, федерального казенного предприятия. Аэропорты Севера – это якутское предприятие. Два аэропорта Северо-Венск и Семчан мы относимся к Якутии. Сейчас не время такое, малые полеты, мы сами себя не окупим. А федеральное казенное предприятие это были созданы для того, чтобы сохранить все эти малые аэропорты. У Магадана, получается, таких нет. Магадан нет. Нет, для дочери нет. Хотя так не пошли. И вы с супругой здесь. Мы с супругой здесь. Уезжать хотите? Да уже думаем, уже пора, годы подходят. А куда хотите уезжать? Да думаю, в Магадан, еще смысл на материк менять. Ну да, север трудно на что-то променять, когда да, столько прожил, да? Конечно. Получается, если у вас дети в Магадане, внуки там в Магадане, вам, да, в Магадане жить легче, да? Так и я вот, общаться. я про то же и говорю. А сюда прилететь 2000 стоит, да? 2400, да, сказали, стоит? Ну, Прилететь в с Магадана. зависимости, да, до 2500 это. На данный момент билет стоит до 2500. Вы можете каждую неделю сюда, как на дачу прилететь. Нет, да, здесь сюда можно, да. И прилетать, и приезжать. Машины-то есть. Вот схему захода по Семчану. А как назывался этот старый? Ми-4. Ми-4, очень красивый вообще. Вот они. Ми-4, вот они у нас, вот там 12 у нас работали, Як-42 у нас работала. Ну, А это что пригодилось? Cessna, это Ан-2 работает. Делали его в 1939 году. НКВД СССР, Дальстрой. Проектный отдел в городе Магадане. Смотрите, какая вот интересная бумага. Причем я, насколько понимаю, что это совершенно секретные, да, документы? Были секретные, да, потом рассекретили. Хорошо, все, еще раз спасибо вам. До свидания. Всё. До свидания. Спасибо. Вот, друзья, очередной пример того, что как один человек на полном своем энтузиазме, он сохранил аэропорт, здание сохранил. И даже вот, оказывается, запустили рейсы Магадан-Сеймчан. Билет стоит где-то 2400, летают антошки. И для жителей поселка Сеймчан это очень удобно. Ну а теперь, выезжая из Семчана, давайте в полной мере насладимся этой северной красотой, от которой просто замирает сердце.
смотри, обозначен, а он сейчас прямо поедет. А вчера, где мы немножко прокололись, наоборот было. Прямо было, а по факту вот такой немножко зигзагообразный завиток был. Смотри, резко. Сразу 40. 40 Буквально 2 минуты прошло. Поверните направо. Обалдеть, температура скачет. Поворот имени Верлана был. Ну что, вот и наше то же самое незабываемое местечко. Посмотрим днем, как тут. По идее, дорога прямо показывала, а тут маленький заворотик есть. И мы поздно сориентировались и немножко дорогу выпрямили. Отсюда вот так. И, судя по этому сугробу, можно посмотреть, так, какой бруствер мы пробили и выпрямили дорогу. Ну, выкопались, и все пошло. Срезать хотел бы. Удачно остановились, как раз фуры едут, там сложно будет разъехаться, и мы сейчас им заодно уступили дорогу. Дорога идет сетевее. Бампер Шикари, который делает из композитных материалов. Работает? Видите, такой бруствер я проложил, дорогу выложил, проложил. Машина целая, все работает. Вот смена погоды вот этих высот низин. Сегодня на высоте, на сопочке наверху солнце есть, и там тепло. И весь холодный ночной воздух у нас приезжало сюда в распадок. Вчера здесь наоборот было теплее, наверху прям чувствовалось, как на машину выехали, прям сейчас холод почувствовалось. У нас температура здесь скаканула. 10 градусов разницы, наоборот было, как чем вчера ночью. Сегодня Сейчас наоборот. прям дубок вообще, руки околели за буквально пару минут. И уже когда поворот передо мной выскочил, уже было поздно было его что-то делать с ним. И надо было только прямо проезжать. И жесткий прилип был. Вообще Да, прикинь, обрыв какой-нибудь, вообще то летит. Да, это вообще... я-то уже... Тю-тю-тю. Я там уже, я же говорю, все начинает работать как замедленные съемки. Там просто надо было решение принимать не как, а куда с малыми последствиями биться. И в последний момент я заметил, что там уже есть кто-то до меня, который обманулся. Мне надо было машину туда направить, там и бруствер помягче. И получается, по его следу мы выехали, малой кровью обошлись, быстренько откопались. А так пришлось бы вот этот 7 метров снега вручную выкапывать, и дорогу делать и выходить. И вот эта вторая машина, танчик, она бы там сильно и не помогла, потому что у меня рюкзак тяжелее, чем танк. И рывком и мало чего полезного. Тут, как говорится, даже очень удачно мы съехали с дороги. Вот гидроэлектростанция, видно, как парит вода в такой мороз. Угу. На мосту бы не разошлись бы. Надо же. Этим вещам удивляюсь. 90% случаев, вот, когда ты едешь по зимникам, 80% участков зимника они такие узкие, и в каком-то широком месте, где кармашек есть, вот именно в тех местах всегда встречка и разъезжаешься очень нормально. Какая красота.
Омсукчан. 8 часов вечера по якутскому, 10 часов по местному времени. Тебе сейчас хватит пока по топливу? У меня полный бак, я перекачался, что Все, давай, поехали. С топливом все в порядке. Мы доехали до Омсукчана. Вот заезжаем в поселок. Сейчас у нас заселение, машины в теплый гараж, все по стандартной схеме. Отдыхаем. И завтра у нас в Омсукчане опять встреча с школьниками, активности. Буквально в 10 утра, наверное, должны выехать в Эвенск. Хотим за раз туда доехать. Оттуда где-то 600 километров порядка. По зимнику. Ну да, по зимнику. Уже таких дорог не будет. Дорога немножко... Скорость медленнее будет, чем сегодня. Поэтому пораньше надо выезжать завтра. Да. Жил, не тужил, никогда не думал, что буду полярником, буду по северам, по Арктике кататься. И никогда не думал, что в такие деревни, в такие поселки попаду. С виду такой он свеженький поселок, хороший. Думаю, днем будет еще интереснее. Вон какое-то новое здание там. Мы доехали до Омсукчана. Это на карте посмотри, прям вот Яндекс.Карте. Омсукчан. И увидишь, как папа далеко. Сколько погода, Карина? В Якутске. Кто там в машине? А мы с Игорем вдвоем. Привет. Привет, Погода какая? Минус 5? Минус 10? Сегодня было минус 8, сейчас минус 12. Обалдеть. Пока все хорошо, у нас все нормально. Маме скажи, потом созвонимся, я еще напишу, хорошо? Ты на связи будешь? Ну, сегодня на связи, да. До завтра, до 10 на связи. Я механиком. На Колыме с 2000 года. Сначала жил на четвертаке, 325 лет октября. В артели работал 8 лет. Сами местные? Ну, уже практически можно сказать. Сколько лет местных? Здесь 13, а на Колыме с 2000. Ну, вообще тогда получается. Да. Первые 3 года, если человек 20 лет приехал. не уехал, значит он остается Да, надолго всё. на севере. 3 года это вот Уезжал отсюда уже с Колымы. Вот где сурф стоит, вот гостиница. Вот это? Да, вот где сурф стоит, вот эти двери, вот Зори. Да. Все понятно. Игорь, давай вещи выгружай. Как холодно на улице. Как всегда, не устаю об этом повторять. На севере добрые, отзывчивые люди. Все, которые не уехали, здесь остались настоящие люди. А мы тем временем выдвигаемся в дорогу. У нас из делов не сделанных только осталось пообедать. Омсукчан. Поселок, рожденный промышленностью и севером. В лучшие советские годы здесь жило около 15 тысяч человек. Все было связано с горнодобывающей отраслью, которая формировала характер этого места и ритм жизни людей. Сегодня в Омсукчане остается около 4000 жителей. Поселок сильно сократился, но не исчез. Суровый климат, простая северная жизнь и люди, привыкшие рассчитывать прежде всего только на себя. В это морозное утро Омсукчан кажется суровым и даже немного мрачным. Туман окутывает улицы и сопки, словно скрывая поселок от остального мира. Но стоит подняться выше, на высоту птичьего полета, и все меняется. Солнечный свет начинает пробиваться сквозь морозный туман, а северные пейзажи раскрываются совершенно по-другому. В такие моменты и понимаешь особую красоту этого сурового края. Исследуя туристический потенциал Колымы, мы встречаем не только удивительные места, но и людей с по-настоящему сильным характером. Людей, которые своим примером вдохновляют других. И именно здесь мы познакомились с путешественницей, которая оказалась паропловцом.
Добрый день, меня зовут Шолпана Зиганшина. Я организатор проекта «Кругосветка пароплавца», который длится 3 года, для того, чтобы подготовиться к походу в Антарктиду. Второй проект, который сейчас я прохожу, это от Приморья до Чукотки, социально-спортивного направления, показать наш прекрасный дальневосточный регион. И как давно вы идете? 16 февраля 2022 года я вышла в кругосветку, прошла всю Российскую Федерацию, 7 стран Европы, но вернулась. Дороги хорошие, люди в России добродушные. Как люди реагируют вообще в целом, вот так, ну, когда видят, говорят, вы куда? Вы говорите, я автостопом еду. Изумление, потом восхищение. Ну, конечно, матерые мужчины, которые могут себе поговорить, они, конечно, высказываются. Я считаю, что на трассе свой мир, специфически свой. И он мне более комфортен, чем в социуме. В Омсукчане Поверните налево, а затем через 100 распогодилось. метров поверните направо. Красота, виды открываются. Сейчас выезжаем на Зимник. Там никаких пунктов питания у нас не будет. Все с собой. Наш сибирский гурман нас выручит. Маршрут Заправляемся и выдвигаемся на маршрут. Здравствуйте! Откуда едете? С Кубаки? С Эвенска? С Кубаки едете? Да. На льде нет? Нормально все. Все хорошо? Да. Спасибо. Короли дорог и в Арктике, и во всем мире, они знают, самая достоверная информация про дорог можно сказать только дальнобойщиков. У нас дальнейший следующий пункт называется Эвенск, и мы едем только одной целью: доставить 2 детям подарки, которые Богдан взял у елки желания. И плюс администрация Омсукчана попросила нас тоже доставить подарок тоже другим 2 детям. Ну что ж, наша арктическая почта про путешествия снова в деле. Представьте только, вы сидите в одном из самых отдаленных уголков России и получаете подарок от Деда Мороза прямо извне. Насколько это невероятно, правда? Между Омсукчаном и Эвенском нет круглогодичной дороги, и именно поэтому здесь действует суровый зимник, дорога которой существует только зимой. Зимник от Омсукчана до Эвенска – это не просто дорога, это суровая арктическая трасса, которая может достигать нескольких сотен километров по тайге, болотам и через реки и снег. Сам зимник Омсукчан-Кубака официально составляет 365 километров, который обслуживается несколькими крупными недропользователями, и качество будет лучше некоторых асфальтированных дорог. Вот мы едем до Эвенска, вот, по прямой 186 километров, а зимник вот так петляет, потому что тут очень горная система, там невозможно, наверное, зимник проложить. Мы 648 километров в объезд по зимнику едем. Больше половины зимника у нас позади, ребята. Осталось 280 километров. Через 400 метров у нас поворот. Мы едем строго на восток, к побережью моря. Биракчан, Тургали, Кубака. Навигатор показывает, что нам еще 7 часов ехать. Едем мы уже 7 часов. Из-за беседы дорога быстрее проходит и менее устаешь. Я, кстати, много узнал о Мирлана юности, жизни. Как он инженером работал, тоже такие интересные вещи. В такие моменты о друг друге можно узнать, послушать. Смотри, как красиво. От Кубаки примерно 200 километров до Эвенска. И эта часть зимника настоящее испытание. С переметами, с наледями. Суровый, но невероятно важный маршрут в обеспечении этих поселков. Самый первый такой участок типа трофи. А так зимний хороший, едем в хорошем режиме. Все отлично.
10 минут 3 мы доехали до Эвенска. 12-13 часов за рулем, нормальное состояние, бодрое. Эвенск находится на побережье. В поисках нашего сегодняшнего места ночлега. Есть все удобства. Душ, туалет. Вот. Ну, в общем, до Камчатского края, а в идеале доехать до Порени. Ну, как я и говорил, это 50, это с вилянием, 40 с чем-то. Это между Поренями. А до самой Порени много. И она вглубь материка. Сколько?